Самое время отведать молодой маны. Как волнующе. Магия пепельного проклятия. Иссушение. Что? Да вы только посмотрите. Настолько гладкая кожа, что даже от воды отскакивает. Нет! Что происходит? Нет! Спасите! Элиза! Нет! О боги, сногсшибательный красавчик, как раз мой тип. Эй, хочешь уединимся и повеселимся вдвоем? Пошла прочь от горожан. Старая карга. Прибью! Кого ты назвал старой коргой? Кто вы такие? Чего добиваетесь? Этого я тебе не скажу. Черт! Глаза. Я почти не вижу. И мое тело немеет. И куда ты бьешь? Ничего не вижу. Это же поток маны? Знаешь, я не прочь простить тебя, если ты хорошенько попросишь прощения. Скажи, я так сильно сожалею, прекрасная мисс. Заткнись уже. Плевать я на тебя хотел. Только бы моему сопернику, Асте, не проиграть. Магия духа ветра. Дыхание Сильфиды. Плохо. Если я не использую защитную магию, то...